Вадим Шеховцов. Отрывок из экологической сказки. «Полет в чудесном сновидении». Вот моря, озера, реки под крылом. В спокойном беге виден путь российских рек. Воды пресные для всех значат много. Их беречь, повела синица речь, должен каждый человек. Загрязнять водицу – грех. На крыло глядит мальчонка и взмахнул им. Звонко-звонко говорит: «Умой, водица, наши души, наши лица. Будь чиста вода, как слезы. Пусть минуют нас угрозы в раскаленной жить пустыне. О, не дайте, люди, ныне погубить родной свой край».